Чтобы разобраться, что сделало Notion таким популярным, надо начать с самого начала. Хотя нет, я вас обману. Чтобы начать с самого начала, для начала подпишитесь на канал, поставьте лайк этому видео, и тогда мы точно начнем. Цепь событий начинается на человеке, чье имя Иван. Как интересно. Вы наверняка уже думаете, что он откуда-то из СНГ. Но на самом деле Иван — это Айван, и родился он в Китае, учился и взрослел в Канаде, и потом переехал в Сан-Франциско. Айван закончил один канадский университет, специализация его была когнитивные науки. Хоть он и занимался разработкой в юности, он решил закончить именно эту специальность. Параллельно хобби была фотография, поэтому был вхож в круги такой тусовки творческой, фотографы, дизайнеры. И как раз-таки эта тусовка стала толчком к мысли о создании Notion. Интересно как? Тут давайте обратимся к нам самим. Вот, например, если вам надо сделать сайт-визитку, а в вашем окружении есть человек, который точно может это сделать. Вы куда пойдете? К нему или на биржу разработчиков? Вот и друзья Айвана все шли к нему. Молодым талантливым ребятам во все времена хотелось продвигать себя. А это был уже 2011 год, интернет вовсю работал, сайт-визитка была нужна, в Канаде так точно. Поэтому они шли к Айвану, Айван делал им сайты-визитки, они были достаточно однотипными, и как любому талантливому творческому человеку, ему быстро надоело. И именно исходя из этого возникла мысль разработать такой софт, с помощью которого любой человек, не имеющий навыков разработки, смог бы собрать для себя свою идеальную программу, будь это сайт или что-то другое. В то же время Айван ищет команду, с которой может начать работу над проектом, который может податься на инвестиции, и находит Тоби. С Тоби они получают достаточно внушительную сумму инвестиций, и вот в процессе того, как они начинают работу, к ним еще присоединяется молодой, супер талантливый Саймон, который сейчас является соучредителем Notion. И Саймон в те времена был супер молод. Он приехал в Канаду учиться по обмену на лето. И там они через Твиттер законнектились сначала с Тоби, потом с Айваном. В итоге Саймон приходит к Айвану, и они понимают, что они супер совпадающие ребята по целям, по интересам, по одержимости того, что они делают. Саймон мега влюбляется в проект сразу, но и в Айвана, я думаю, тоже он был в восторге. Айван в Саймона, они просто супер, у них матч, но Саймон учится, у него программа в колледже, он на 2-м курсе, что ему бросать или что? В итоге Айван звонит отцу Саймона, уговаривает его отпустить сына в неизвестный вообще никому стартап. Непонятный, выгорит он или нет, инвестиции есть, но большинство стартапов до релиза все-таки не доходит. Разговаривать с отцом мы как раз можем посмотреть на примере недавнего интервью эту историю и что сам Айван о ней рассказывает. Так, если я правильно помню, что из-за того, что Саймон все еще учился в колледже, в итоге ты также познакомился с его отцом, верно? Да, мне не пришлось прилагать много усилий, чтобы убедить Саймона бросить колледж. Это было легко. Когда мы встретились с его отцом и сестрой, это было просто для того, чтобы его отец убедился, что я не сумасшедший. Тем летом, когда ты нанял Саймона стажером, что это был за путь к тому, чтобы стать твоим соучредителем? Я думаю, что стартап проходит через множество взлетов и падений. Соучредитель это не обязательно тот человек, с которым ты начинаешь с самого начала. Это скорее человек, который вместе с тобой прошел через взлеты и падения. Это были одни из самых мрачных дней, когда мы с Сэмом просто вместе писали код. Как вы поняли, они начинают работать вместе. И с 2013 по 2015 годы ведется работа над проектом. В процессе, если вы помните, был еще такой персонаж, как Тоби, он уходит на другой проект, он вообще в целом позже уйдет в науку, и остается Саймон, Айван и несколько еще привлеченных других ребят, с которыми они тоже сотрудничают, но вот эти 2 года, много технических ошибок, приложение не готово, инвестиции к концу 2015 года заканчиваются, за квартиру платить нечем, сотрудникам платить нечем, и остаются Айван и Саймон вдвоем, и что-то надо делать. Они решили переехать, сдавать свою квартиру в Сан-Франциско и жить на разницу вот этих цен в этом городе
том городе, куда они переехали. У вас 3 секунды, чтобы указать, в какой город они поехали. Вот жили ребята в Сан-Франциско, в центре диджитал-мира, IT-мира, технологий, стартапов. Куда можно поехать? Поехали они в Киото. Там, не зная языка, не зная никого, окружение незнакомое, они просто сидели и писали программу и переписывали его, по словам Айвана, 3 или 4 раза. Все стирали, начинали с нуля. И по сей день это основа принципов работы. Саймон говорит, что то, чего не надо бояться, это стирать все, что ты сделал, и начинать заново учиться на ошибках. Ничего страшного в этом нет. Потрясающе. Вы можете посмотреть интервью. Потрясающий подход. Очень больно, сложно. Вот как раз он говорит, что надо приглушить свое эго и уметь просто перечеркнуть свою работу. Не знаю, как вы относитесь к такой мысли? Они живут в Киото, работают. Проходит год, 2016. И в начале 2016 года, в мае, они выкатывают ту версию Notion, первую уже того приложения Notion, которое мы знаем, на Product Hunt. И очень странно, но запуск становится очень успешным. 1000 зарегистрированных пользователей, сотни положительных комментариев. И это стартап, над которым все еще работают 2 человека. Они уже смогли себе позволить после релиза переехать обратно, перебраться в Сан-Франциско, но тем не менее. Почему так случилось? И почему я говорю странно? Мы с вами живем в 2024 году. И попробуйте человеку, который ни разу не слышал, что такое Notion, объяснить его ценность и чем он может быть ему полезен. И это 2024. Я много работаю с компаниями. Я пишу вводные инструкции для компаний. И все равно каждый раз внедрение нового инструмента проходит с большим скрипом. Так как же так получилось, что такой неоднозначный инструмент получил такое признание? Как так получилось, что инструмент, который славится как раз-таки своей гибкостью и подстраиваемостью под запросы каждого человека, прошел вот этот первый этап непринятия нового? И вы не удивитесь, когда я вам расскажу, как и что за бизнес-модель у Notion. Потому что одни из ярких представителей этой бизнес-модели — это мы с вами. Ничего не поменялось с тех времен. Вообще абсолютно. Начиналось все с того, что ребята выкатывали свой стартап на всякие сайты, я могу сказать, для гиков, как Product Hunt, для людей, которые интересуются IT, для людей, которые интересуются софтом, для людей, которые интересуются оптимизацией своих процессов и которые в погоне за созданием чего-то идеального. И даже сейчас основная миссия компании звучит как сделать продукты, позволяющие каждому человеку, несмотря на его возможности, способности и умения, создать свой идеальный софт. Так и случалось. Люди, гики, можно так сказать, они заходили, пробовали, рассказывали своим друзьям, друзья рассказывали другим друзьям, заходили, пользовались. И такой безумной сарафанкой началась распространяться популярность Notion именно внутри комьюнити. Мы можем это отслеживать и сейчас. Мы можем видеть сейчас, что у нас более 1 миллиона человек зарегистрированных в официальном комьюнити Notion. У нас есть чаты практически по всем странам мира, и только в русскоязычном более 8000 человек. И 8000 человек — это люди, которые нашли этот чат, которые пришли туда с какими-то вопросами или готовностью отвечать на вопросы. Уже сейчас у нас есть сертификационная программа Notion. Вы можете быть амбассадором Notion. Вы можете быть представителем Notion в своем университете или в своей корпоративной культуре. В общем, комьюнити очень большую роль сыграла в формировании Notion как бренда и играет по сей день. И сейчас это тоже один из основных упоров Notion в развитии. Мы многое теряем из-за того, что у нас нет русскоязычной версии Notion. Мы все надеемся, что она будет. Все, кто занимается Notion, супер надеются, что вот эта преграда, которая не дает людям русскоязычным пройти первый барьер вступительный, она падет когда-нибудь. Будем надеяться. Если надеетесь на это, пишите в комментарии, что вы тоже этого ждете. Но тем не менее, сейчас есть как есть. Если подытожить, то вот как раз-таки чувство принадлежности к комьюнити, очень сильная служба поддержки. Ребята хоть и работали вдвоем, отвечали 24/7 на комментарии, на запросы, решали очень быстро баги. Потом супер выигрышная цена по рынку.
И что я тут имею в виду? Предположим, вы маленький стартап, и вам надо использовать 6 различных сервисов и платить там за подписку. Так вот, Notion берет и вмещает в себя функционал этих 6 сервисов, и вам надо платить только за один. Очевидно, что стартапы выбирают Notion. Так было с самого начала, так продолжается сейчас. Сейчас есть еще супер программа поощрительная для стартапов. Если вы стартап, можете попробовать написать. И последнее, но не маловажное, Notion постоянно совершенствует все-таки простоту входа. Да, она далека от идеала, но у них есть достаточно сильное обучение, и это обучение вас проводит очень быстро по кривой от «я могу здесь создать заметку как в Evernote» до «я могу здесь создать софт своей мечты». Это не очень длинный путь, и Notion делает все, чтобы вы этот путь как можно быстрее и безболезненнее прошли. Для меня абсолютный успех Notion в том, что мы взрослые, но мы любим играть в игры. А Notion — это такое сложное лего для взрослых, где можно собрать что-то свое, уникальное, потом прийти, условно говоря, в песочницу и поделиться этим с другими, и посмотреть, что делают другие, и получить поддержку или помощь. Это очень классное чувство принадлежности к большому комьюнити, которое творческое, которое полуигровое, в котором возможны ваши амбиции все практически реализовать. И Notion в этом плане супер молодцы, они все развиваются, каждый месяц у нас обновление, и действительно можно видеть, я работаю с Notion 3 года, и можно видеть, как Notion просто гипер растет и вглубь, и вширь, и это не может не восхищать. Что же случилось между 2016 годом, когда они релизнулись, и сейчас 2024? Уже в 2018 году стартап стал компанией-единорогом. Это та компания, которая оценивается более чем в $1 миллиард, и от этого $1 миллиарда больше чем 2/3 принадлежит собственникам компании, а не акционерам. Уже в 2021 компания оценивалась в 10 плюс миллиардов долларов, и сейчас это такая же сумма, я не нашла выше, вы можете, если супер разбираетесь, написать более точные данные в комментариях. И сейчас уже в компании работает больше 600 человек, есть офисы в Дублине, во Франции, в Испании, где еще? В Китае, в Корее, по-моему, в Японии. В общем, достаточно широко разрастается Notion, очень сильный упор на азиатский рынок и максимальный упор, как говорит владелец Айван в статье, на искусственный интеллект. И в интервью их это тоже прослеживается. Есть интервью, где недавно вышло, где 3 коуфандера сидят и разговаривают, и они там говорят, что да, ближайший упор — это искусственный интеллект именно на базе Notion, что это супер прорыв, что они много над этим работают и давно. И действительно, Notion AI, он классно работает, особенно для работы внутри Notion, работы с документацией. Мне нравится, вообще топ, цена не нравится. Еще из главных целей на ближайшее время — это побороть монополию Google и Microsoft в сфере облачных хранилищ и документации. Посмотрим, как у ребят получится. Цель действительно амбициозная. Возможно, до нас через пару лет эта тенденция докатится. Посмотрим, что будет. И, пожалуй, у меня на сегодня все. Как написано в одном из моих любимейших комментариев, Notion уже не инструмент. Notion — это религия. Пишите в комментариях, что для вас Notion, как бы вы описали, что это за приложение в одном предложении. Если было интересно, если нравится такой формат, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал, смотрите другие видео. С вами была я, Маша. На этом канале мы создаем свою идеальную цифровую инфраструктуру в Notion и не только. Я вас всех целую, обнимаю. Увидимся на следующей неделе на этом же месте. Пока!